Жоу, работаем, ребята, с вами канал Сахалинский Медведь, спорт, мотивация, жизнь. Сегодня у нас уже 28 января, и это продолжение нашей сахалинской метели. Сегодня она уже в самом разгаре, видно, все пуржит, снежок идет. Хотя сегодня в обед было посильнее чуть. Сейчас у нас уже время 17:44. Вот. Но все равно видно, что ветерок, снежок идет. Вон кто там в сугробах детишки лазят. Ну, в принципе, двора как бы еще не сильно замело, но подзамело уже. Потому что я там слышал, техника работала уже. Вот. Как-то так у нас. Тут же сразу вспоминается прошлогодняя метель в 2024 году. Какая была? Вот та была вообще дать дороги. Машины были в снегу полностью под крышу. Прям все были утоплены в снегу. А сейчас, можно сказать, это такая легкая метелька. Легкая сахалинская метель.